Да потому что мы не обязаны с вами согласовывать. Так и мы не обязаны с вами согласовывать. Ну вот теперь и за это получаете. Б... потому я? что вы ебаная юб... страна, которая... Вы Россия, а обо... страна. Ваше население, которое кричит о том, что все остальное, а об... и съ... с Так да что, мне чекать у вас или вас... все уже прекращать? Уже 10 лет чекать. А когда там вас уже звильнят на Курску? Ой, какой хлопчик Шо я хлопчик, привет? Что я справа Нормально, о чем общаетесь? Да я о, о чем? чем? С земляками балакаю. Ты же землячок ты мой, ты ж тоже хотел? Ты не общаешься с земляками, ты долгер, который пытается тут играть роль украинца. <как> ну давай по-русски. Ты же ты умеешь, умеешь по-русски говорить? А ты умеешь украинскую испуковаться? Ну, конечно, вміє. Та да, ні, ти тільки вивчив пару фраз. Переклади мені, я тобі хвойдика лице подарував, а ти залюбки це скуштував. Ну, я не настільки знаю, ну, бачиш, не, не, не можеш, рух, не можеш, не можеш ти спілкуватися українською мовою. Тому давай будемо спілкуватися. Я буду українською, а ти будеш російською, добре? Давай, давай, ти світ давно дали? А мені його не вимикали. Оп а ти з якої то дерківські доїхав? І якщо будеш так продовжувати спілкуватись, ти підеш просто нахуй, тому що мені не цікаво. Ну, в сенсі, з якого ти села? Я не з села, я з міста. З да, якого. Сакі. Сакі? Угу. А, ти ж мій землячок, тоді да. да. я ж теж з Криму, в Ялті да. живу. Да. Був в Ялті, ні? Звісно. Був, да? Звісно. Як я в Ялті могло не бути, якщо я з Криму. А, а де ти, ти був в Ялті? Усюду я был нет, в Ялте. Не, я ведь... Я... В Никите я... был в Ботаническом саду? Не, сам сам Ботанический сад не заезжал. Был а не... в проезжаю, когда еду на Ялту. А, проезжаешь, когда езжаешь на Ялту. Ну да, ну, все правильно. Дом Софии Ротару видел? Не, не знаю, где он навіть. А, ты, видно, давно уже был. Давненько еще при Хаосе, наверное, был. Я тобі сказав, ти, якщо не будеш спілкуватися нормально, ти підеш просто на. Я не, не ганяюся для того, щоб дізнатися, де там дом Софії Ротару. Мені Я не дуже люблю Ялту, я не дуже люблю Алушту. Не дуже любиш. ну, понятно. Тому що туди їдеш. Да. Завжди там пройшли, да? завжди ремонти. Тут просто робота є. дуже денежна. Не хочеш за роботу? лицо підходить. Ні, я о... копати не хочу. Нехай самі там якось копаються. Да, Лі? ні, чиста українська робота розкажу. Я у копати не збираюсь, мені не цікаво це вбивати ми там вбивають хлопці нормально. Як ми Коли вот все обіцяєте. уже 10 років вас чекаю. чекаю, чекаю. коли вже? Угу. так само як і ви обіцяєте, що ви там за три дні, за дві за дві два тижні, за три місяці, о, за ого. за пів року. Сказали, сказырей зашел. Це да ж уже все абсолютно. Ну так несправж. ти будеш нормально спілкуватися чи ні? Чо, Я поки що не бачу жодного аргумента з твого боку. Ти так до унітазу скоро дойдеш. Ми пішли зараз увагу. на Курськ забирати свої унітази. О, да. А кстати, слышал, что, что сказал что? там за это, иконами этот журналист сказал в э, в Курской области дороги по сравнению с Сумской идеальные. <свят> То есть у вас там что-то совсем все плохо. А У тебя тоже там плохо, где ты? В Жмеринке там, где ты там? <свят> в Саках? У нас нормально все здорово. <свят> ну, в Саках-то нормально, а вот у вот, тебя там в Жмеринке как? Я в Саках, ты меня не чуешь? Ну-ну-ну. Ладно, Ладно, давай, давай продолжим. Так что чекать у вас или все уже прекращать? Уже 10 лет чекать? Коли там вас уже звільнять на Курську? Скажи мені, будь ласка, де там ваша друга армія світу, котра не пустила, як там міністр оборони Російської Федерації заявляв Путіну? Було відражено напад на територію України перший раз, другий раз, а на третю добу ой КТО ввели, а четверта доба, там ми тут втрачаємо, п'ята доба, 28 на назелених пунктів вже немає. Ну, що це таке? Що, як як ті ті ток війська, в Курську, буде, так от ну як так трапилось? Скажи мені, будь ласка, де де да ця, ця доблісна армія, друга рівни, армія світу? Своє. А чому, скажи Слушай. мені, будь ласка. Чому для того, щоб забезпечити зараз безпеку Курської області, ви Вагнер з Африки тягнете та п'ятнашку з е, напрямку Херсона? А де армія а? на території Росії? Де боєздатна армія? Куди вона а, поділась? Із, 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 із Кажи мені, будь ласка, куди поділася армія Росії? Боєздатна армія? Чого її нема? Чого ви тягаєте боєздатну ти, армію з інших регіонів України? У вас вся боєздатна армія вже воює на території України. Так президент, що ти Президент сказав, що там воюють всього лише 700 тисяч, а ваша армія 2 мільйони. А навіщо ви тоді витягуєте з території України? Якщо боєздатна армія повинна бути ще на території Росії, 1,3 мільйони. Хапніте звідки там з якогось регіону, а направте на курис кніву чомусь, хапайте з Африки, з, з цього, з Калінінграда, з Калінінграда. А чого? Що трапилось? Чим ви нужні в Криму? Наші дані, прийдете, дані про зробили. те, що у вас там вже здо, це ще мало, так? Це ми занижуємо. Ну, от скажи, цей от, от, от ви за чим десь нужны? От яка причина? І мені на нас відповідаш вступить? чи ні? В наші наші дані, наша таблиця про те, що у вас там з зд... зараз 600 тисяч, вона занижена. Та да, бл**, ну ти свої сказки байки між собою будь, і між там это все перетираєш. А ти мені розповідь, не, Ні, ти мені дай відповідь тоді, чому, де ваша боєздатна армія, чому Україна так легко війшла на територію Курської області, легко зійшла. А зайшла? що ж такой, таке, бл**, мене більше Крим цікавить, Вот да, скажи, ви сюди прийдете, за чим? Під... Ми до цього не йдемо, ти скажи, де армія боєздатна Росії, чого ти не можеш відповісти мені? Неудобно відповідати. Микола, я ж тебе тепер просив. Зачем ви нужны? я труд? тобі задав? Я на твій на тві запитання дав тобі відповідь. Тепер я чекаю відповідь, да не відповідь на відповідь, своє не запитання не знайдав, ти. Давай. Как... Де ваша боєздатна армія. Чому ви витягуєте військових з території? Африки? Да наша наші везде. наша не армія везде. бачу, ой, не бачу і хлопці на курському напрямку. Чому? Не бачили. Ты ти мені скажи, ви в Криму зачем? Ти мені дай відповідь, де армія. Ми в Крим, в Крим прийдемо, не, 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 да. не хвилюйся. Так само, як казали про те, що ми на територію Росії не давай, направлю. Давай Диви, я, я тобі розповім, як це виглядало. Диві. Спочатку російська армія казала про те, що якщо ми вдаримо по території Росії, це буде якихось червоних ліній, смужок. А потім вони сказали, якщо ми вдаримо по Керченському мосту. Раз, вдарили, два вдарили, три вдарили, а смужки все не перетнули. А потім нам сказали, що якщо ми будемо е, пуляти по НПЗ, це також буде. Раз, два, три. В мене пальців навіть не хватить, скільки разів ми стріляли. А далі сказали про те, що якщо ми е, будемо нападати на територію Росії, то це буде все. Габела, Нам по. Далі що? Ти, до речі, в курсі, що Україна це єдина армія світу єдина армія в усьому світі, котра напала та окупувала територію ядерної держави. Жодної армії світу такої не існує. Старається, ну послухай. І що ви зробили? Послушаю. Давай. Я тебе звук ти рукою махні, махни, когда а, Зрозуміло. Дорогу за російським військовим кораблем знайдеш. Ти мені звук не вимкнув, тому що ти мені ти зараз припинив говорити, якраз як я скінчив. Дорогу за російським кораблем знайдеш. пішов на не. О, привет, енот. А як тебе зовут? Енот? Здесь не секрет. Єнот. Не, ну єнот это же это как бы животное. Пережочек меня зовут. <связь> ну хорошо, ладно, пускай будет так. Давай поговорим. Меня зовут Олег, я из Подмосковья. Окей, okay, я из Украины. Ты записываешь, да? Да, общаюсь на тему войны и политики. Ну, Но я, я понял, понял, про политику. Да. Ага. Кто виноват в войне? Россия или Украина? А ты как сам думаешь? Россия. Почему? Ну, что она напала. И все? Как минимум. Это первое. Ну, ну а есть... если у тебя сосед будет вилами в тебя тыкать несколько лет, ты будешь что, на него смотреть просто? Я в суд подам. Так? Я, не имею, я не имею права на него нападать. Не, оч а очаков, очаков, это чья очаков. база военная, натовская? А, а У нас война началась в 18-м. Оча Оча очаков начался еще до этого. В каком году начали строить Очаков? А ты как думаешь, вас как, когда начали? В 2019 году, в 2018 году. В 2019-м, в 2018-м? Да, в 2018-м. Б-52 над Харьковом в каком году пролетал? В 2021-м. 21-й, да? да? Молодец, красавчик. А конституция была переписана на вступление в НАТО. Это когда было? 2019, 2020, Ой, в 2019-м. О, видишь, году ты внесли, ты, да? ты такой красавчик, ты все знаешь. Так да. а что ты задаешь глупый вопрос? Так а напали вы в 2014-м? Нет, такой а вопрос. Не напали. Да а попали. подожди, а до 2014 -го года э, в, да. этот, в Севастополь заходили чьи корабли натовские? У Сибризе? нас совместные учения. Сибризе. В да? Сибризе какие да. учения были? Россия, Украина, НАТО, да. В Сибриз? Конечно. Ты что, издеваешься там Россия была? Россия участвует во всех учениях. Ну, ну так во ты вот во своим интерьер. подписчикам объясни давай вот это вот. И они, может, быть, по-другому. Сибриз, давай прочитаем. А, и побежал. Рабсти. Добрый день, добрый день. О чем общаетесь? Вот так вот делать нечего. Зашел просто ложить тему какую-то. На то и общаюсь. Война, политика. Что, у вас есть какая-то тема? Война политика. Я, же говорю, я, понял, что война. Кто виноват в войне, Россия или Украина? В войне полка виноваты. В чем виновата Украина? В том, что захотела в НАТО. Нам нельзя в НАТО. А? Нам вот, нельзя вас в НАТО, вопрос, спрашиваю. Нельзя, нельзя. В НАТО вы в том, подписали бумагу, во-вторых, у, у вас сосед, большой сосед. Какую бумагу мы подписали? Бумагу, у которого вот это НАТО, военно-политический противник. Я задал вопрос, какую бумагу мы подписали? Ну вот, когда вы отсоединялись, как она там правильно называется? Так. Это наш внутренний документ. У вас какое дело до него? Потому что это Декларация о суверенитете Украины, которую подписала Украина только. Это наш внутренний же, документ Украины. Она же, типа, обещала? Мы не обещали там никому. Это провозглашение о независимости Украины. Мы внутренний документ как хотим, так и правим. То, то есть мы стали независимыми на этих условиях. Да? Условия перед кем у нас стали, мне интересно. Ну, перед Россией там. Перед Россией. Социально. А скажите мне, пожалуйста, где Россия когда-либо подписывала этот документ? А Россия перед кем условия стала, ставила ну, независимость? А, не а Россия тогда перед кем условия своей независимости ставила? Перед а, подожди, она а что же Декларацию о суверенитете подписывала за месяц до того, как Украина это сделала? И что, и что там было написано? Так, а перед кем ставила Россия свои условия? Кто согласовывал что там, России выход? Что там было написано? Вопрос не в том, там много чего было написано. Перед кем? Кто согласовывал России выход состава Советского Союза? Слушай, друзья, этих тонкостей всех не знаю. Так а для я чего, понимаю, тогда что... ты глупости говоришь? Еще раз, Декларация о суверенитете почему? Украины является почему внутренним глупость? документом. Что я ж тебе меня? объясняю. Ты ж меня перебиваешь, почему я тебе объясняю. Почему я объясняю. Я тебе Бумага... объясняю, почему глупость. Бумага... Бумага такая есть. Это наш где документ Украина внутренний. Я вам и быть Нет, не обещала. Не обещал вам это, Украина. Ну, Нету. Нету? Нету. Ну тогда мы просто на вас напали, потому что вы заходили в НАТО. Ну, на основании чего. На основании того, что вы заходили в НАТО. А НАТО Еще это раз. наш военно-политический ну, противник. Давай, давай с тобой почитаем документ, который действует по сегодняшний день. Называется «Основополагающий Слушай, акт». Подписанный Слушай, ты сейчас завали, пожалуйста. Я тебя не перебиваю, когда ты говоришь. Слушай меня. Есть такой документ, называется Основополагающий акт, подписанный в 1997 году между Российской Федерацией и Североатлантическим Альянсом. По сути, о дружбе и сотрудничестве между друг другом, где они договорились о том, что они будут расширяться и друг другу помогать в борьбе против терроризма. И там нет никакого противостояния между НАТО и между Российской Федерацией. И этот основополагающий акт действует по сегодняшний день. Его еще никто не отменил. Так с какого. НАТО вдруг стала вам противником. Можно мне найти хотя бы один документ, где зафиксировано то, что Россия или НАТО являются друг другу противником? Слушаю внимательно. НАТО это военный блок? Это военно-политический блок, как и ОДКБ. Военно-политический блок. Объясни а. мне тогда, зачем он на наших границах? А зачем Украине на наших границах в ОДКБ военно-политический блок? Ну это просто ваши соседи. О, как удобно. Подожди, так НАТО будет просто вашими соседями. НАТО не Понятно. были не были нашими соседями. ОДКБ тоже не было нашими соседями. Они, в они, стало. они стали соседями, вот буквально в 93 за В 1993 году я спрашиваю, почему НАТО, почему ОДКБ стала соседом Украины? Почему Россия не согласовала то, что Россия вступит, Россия не согласовала с Украиной вступление в ОДКБ? Украины? Да какая разница, кого вы приглашали? приглашали Почему приглашали, вы не согласовали? Почему вы не согласовали это с Украиной? Где документ о том, что Украина разрешает России вступать в УДКБ? А мы, мы, никаких таких обязательств не подписывали. А мы подписали какое-то обязательство, а ну расскажи, пожалуйста, да. Где? Да. где, где обязательство? Обязательство это обещали, когда подписывают две стороны. Пара. Обязательство это когда подписывают две стороны. Скажи мне, пожалуйста, в каком документе Украина подписала с Россией о том, что Украина будет нейтральная, чтобы Россия была, да, чтобы ты, Украина была э, обязана России? У тебя я такой, ты там полез доставать эти документы, вот достань документы, прочитай. Там, там нету написано, подписи кроме России, что, кроме Украины. Украина никого. обязуется, быть не обязуется, не обязуется, не обязуется. там и, и намерение. Тогда мы возвращаемся к моему ответу. Намерение там написано. Намерение в дальнейшем иметь нейтральный статус. Еще раз тебя спрашиваю, где там подпись России для вот того, чтобы Украина? Ты меня слышишь, или нет? Tiesه, мы не мы Gaddaf. можем нарушить намерение. Это намерение это не обязательство. Намерение это не обязательство. Это намерение. Но... Это первое. Вы, вы вы это первое, поменили? второе. Скажи мне, пожалуйста, где там подпись России? Так это же не Россия подписывала, а вы подписывали. Так а когда, почему мы должны перед Россией какие-то обязательства, если Россия там ничего не подписывала? Потому что это ваш сосед. Это наш внутренний Потому... документ. Мы хотим, как что хотим, Россия так и переписываем не его. Сосед, почему Россия не согласовала вступление в ОДКБ? Да потому что мы не обязаны с вами согласовывать. Так и мы не обязаны с вами согласовывать. Ну вот теперь и за это получаете, потому что, что? вы страна, надо с которая надо жить мирно. Надо с... Так вот именно, что надо жить мирно, с... мы должны с вами согласовывать то, что мы не должны с вами согласовывать. И ты говоришь, теперь вы получаете, надо жить мирно. Так какого вы долб... на нас напали? Простой же ж вопрос. Ну Чёст надо было тупишь? тогда с нами согласовать, согласовать надо было с нами, спросить, а можно... Кто, вот, мы должны это с вами делать? Вы кто, вот, Вы я кто? Скажу, а с... а с... мы не должны на вас вы нападать? Вы кто, ч... Скажи мне, кто вы, чтобы мы с вами что-то согласовывали? Мы Россия! Вы Россия. У... Что такого? Вы Россия, Смотри, вот, смотри! Вы Россия, которая напала на 22-ю армию мира, вторая армия мира, напала на 22-ю армию мира и ни хуя сделать не может. Война уже перекинулась на вашу территорию. Когда ты говоришь, мы Россия, ты сними трусы, на которых уже коричневые линии и говори это. Это будет смешнее звучать. А если они у тебя белые, ты их еще на палку надень, чтобы черкаш на видно было. Махай и кричи, мы Россия. Особенно как это делают на территории Курской области сейчас. Там где тоже кричат, мы Россия. Посмотри видео о том, как наши Брэдли едут у вас по центру города, где нет никого. И посмотри, как мы встречали ваших. Как, например, Энергодар стоял, вышли люди и не пускали. Как, например, в Херсоне. Вы, Россия, обо... страна, ваше население, которое кричит о том, что все остальное, об... и съ... с... на... С территории этих населенных пунктов. У нас Сумы, город Сумы, с которого началось нападение на территорию Курской области, город Сумы отбил ваше еб нападение без военных. Там не было военных, там было только мирное население, которое за вас коктейлями Молотова. А теперь они одели форму, взяли с... Брэдли, взяли с... Хамви и пошли вас нагибать. Ха! На! С... Выкуси! Сумы! Красавчики! Б... А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине! Слава нашим героям!